Еду, в общем, дальше, поворот на Кумово. Тут такие полосы сделали перед пешеходным переходом. Машины ездят, хрюкают. Оба-на, тут даже урна внизу, надо же. Где-то сделали ее в кювете. Ну да, вот тут спускаешься и в урну что-то можно выбросить. Вот такие поля. Вот такие деревца. В общем, доехал до Кумова. Ехать еще ой-ой-ой, ой-ой-ой. А у меня уже почти половина емкости аккумулятора израсходована. А дорога еще далеко не половина. Боюсь, что придется возвращаться чисто на педалях. Хотя педали еду, кручу активно. Ой, не знаю. Первая поездка, и не хотелось бы. Ну, ничего, буду ехать дальше.